Здесь лучшие юные мастера робототехники со всей Ингушетии и не только. Участники турнира слегка волнуются, ведь на кону путевка в Москву. Чтобы немного подбодрить ребят и задать веселое настроение, учащиеся первой гимназии Назрани подготовили небольшую концертную программу. А теперь можно заняться любимым делом. Команды распределились. Самое время протестировать роботов из конструктора Лего. Исмаил Цычоев со своим верным напарником Саидом Гудантовым занимаются любимым делом не первый год. Можно сказать, ни один робофест не проходит без их участия. Сегодня они в качестве фаворитов. Их проект по размерам больше остальных и, как они подмечают, намного сложнее. Поэтому после разборки ребята распределили обязанности между собой. Ведь в конкурсе важна скорость. Мы разбираем его так, чтобы правая нога была справа у меня, я буду собирать ее, и левая нога у Саида. Все датчики, моторы и сам блок стоит вот тут. А здесь стоит сам корпус, все, что закрепление. Наш робот должен ходить. Называется он робот-паук. Когда у нас есть там большое поле, он считывает метки, а потом он должен пройти через две зоны и пройти на финиш. А вот Юнус Атабаев, напротив, сегодня один. Однако отсутствие напарника для него не преграда, а наоборот шанс проверить себя. Юный программист разбирает свой проект поэтапно, расставляя все по разным углам. Сначала я сборку делаю, потом я программу начал. Мне еще надо его собрать и потом запрограммировать его. Из-за этого у меня большие проблемы. На данный момент получается у тебя? Да. Что тебе еще осталось сделать, чтобы закончить? Подцепить передние датчики цвета и все. На фестивале присутствуют не только ингушские юные конструкторы. Камила Гатажева и Малика Будаева приехали из Нальчика и борются за звание лучшего сортировщика. Тут необходимо рассчитать и спроектировать всю территорию движения робота. Главное условие – неточностей быть не должно. Ведь робототехника – точная наука, поэтому программировать приходится не менее 10 раз. Эта программа сложна тем, что робот очень редко попадает по градусам на угол. Ему очень тяжело развернуться, в этом вся сложность. То, что его резина цепляется за поверхность, это тоже не менее важно. Сначала он должен проехать, фишку загнать по цвету. Сначала зеленый, желтый, коричневый, красный, синий. И надо их загнать по местам. Свои технические изобретения и умение их программировать на региональном отборочном туре RoboFest 2020 демонстрируют около 50 команд. Несмотря на веселую атмосферу, нельзя забывать, это соревнования, где обязательно будут победители и проигравшие. Поэтому судьям предстоит быть особенно внимательными. Работа судьи заключается в том, чтобы оценить работу, выполненную командой. Оценивают они ее по уже готовым оценочным баллам, регламентам каждого задания. Робототехника является довольно актуальным направлением. Через подобные занятия высокими технологиями у ребят появляется интерес изучать точные науки и развивать как логическое мышление, так и навыки проектирования. Проводится фестиваль в целях отбора талантливых детей, которые занимаются именно инженерными направлениями программирования, робототехники, для того, чтобы развить это направление и как-то стимулировать детей на выбор таких профессий. По результатам конкурса лучшие представят республику на Всероссийском фестивале робототехники в Москве. Идрис Ижиев, Ахмед Гандаров, Новости 24.